Ну, зачем уезжать в глушь ото всех, если у тебя получается. Блядь, ты даже не представляешь, какой я сейчас счастливый человек. Да ладно. Вот, блядь, мне сверху никто не сверлит, справа, слева никто не стучит, снизу никто не пиздит, в подъезде никто не ссыт нихуя. Блядь, на улице мне никто не ебет мозги, блядь. Вот я вышел, и нет никого, у меня ребенок, и вон там живут 6 суток, блядь. Они мне не ебут мозги, даже есть не просят нихуя. Нахуй я поеду, вот муравейник ты ебучий, блядь. Скучно. Кому скучно? Нихуя себе скучно, блядь. Приходи ко мне, блядь, я найду делов-то, блядь. Мне вот сейчас надо все это дело облагородить. Не-не-не, нахуй. Нахуй, нахуй. Я все долги родине отдал, блядь, пошла она нахуй. Вот моя родина-то. Вот привезут внуков, вот там сделаю качельки, карусельки, блядь. И вот моя родина, блядь. Вот родина мне нихуя. Ты же по молодости чего ты хотел поменять? Дурачок был, ёбнутый, блядь, что теперь делать-то? Нет, нихуя себе, мы все по молодости хотим, блядь. Сейчас мне хоть в ряд положи голых теток 10 штук. Я скажу, да кстати, нахуй. Да, ебать еще надо. Да. Да нахуй меня усрались, да. Надо проще жить, Леонид. Ну что ты? Сейчас вот мы с тобой ушицу сварим, и не ебет нас общепит, блядь, российский. Не ебет. Нас будет заебать скуха. На дню по 8 раз свет выключает. Да ебать я в лысину. После этого я и в поле выйду, нахуй. Нихуя страшного, блядь. А вечерком, блядь, по-большому схожу, блядь. Кстати, я там под дверь нахуячу. Ради хохмы, блядь. Шучу, конечно.